Останню ніч під одним дахом із Андрієм Ірина провела наодинці. Сьогодні кожен із них має прийняти рішення: є у них майбутнє чи немає. І не буде дивним, якщо Андрій прийме його не на користь жінки, яка проміняла його на друзі. Мислі, звісно, важкі. Навіть не знаю, не знаю, що робити. Мені подобається, але я не діло. Немножко и я тебе скажу. Девочка, не надо, тут вот в этом Мальчик, не надо, мне на тут тоже. -ту. Да. А почему ты такой у меня в магазине был? Я сейчас помрою просто как Ну Почему я не. Конфликтовали. Притирались, ругались. То, что я не почувствовала себя с тобой слабой, ну, тебе абсолютно насрать на это. Ты мне на магазине кипишь, устраиваешь. Ты мне тут кипишь, устраиваешь. Слышь, Королев? Как только начинаешь человека понимать, человека привыкать, <свы> и все заканчивается. Подожди, а сколько тебе билетов можно узнать? Нет, что? Тебе он подойдет. Я в большом раздумье. Настав момент Андрію з Іриною оголосити експертам своє рішення. Хочуть вони й надалі бути разом чи ні. Ну, Ми волнуємося теж. Дуже. Переживаєте. Правда, очі волнуємося. Ірочка. Я Кольцо. Ура! А яке рішення прийме андрій трудною неделька була очень трудно, чтобы узнать человека. То есть не знаю его до этого абсолютно Та находить компромиссы, жить с ним какие-то в быту. Нет, ты рядом со мной сегодня. И когда я с тобой разговариваю, пожалуйста, смотри на меня. Ты меня раздражаешь. Так может мне вообще уйти? Ты мне такая жена и на... не нужна. Говори, что, что будет, Андрей. А, а что вы хотите? Чтобы были обои одинаковые? Вам же обоим не хватало любви, внимания. Попробуйте дать это друг другу. Неужели Андрей снимет обручку? Адже одного разу с пересер давиться зробит. Хватит! А я оставлю его тут. Это у нас специально сейчас слышит. Да да, <эх> да, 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 база у них очень-очень сходная. Она позволяет строить дальше на <звы> да. фундаменте. Я очень верю в эту пару. У меня для вас есть сюрприз. Наш спонсор программы. Туристический оператор компании Muzinidis Travel дарит вам романтическое путешествие на двоих в Грецию. Компания Muzinidis Travel – ведущий туристический оператор по Греции. Поэтому, друзья мои, Спасибо. там вы будете одни, без камер, море и сына. Он такой спокойный, она такая эмоциональная. Мне кажется, они вот друг друга дополняют. Не зря говорится, что противоположности притягиваются. Гармоничные пары, они именно такие. Один экстраверт, другой интроверт. Я очень рада, что это у нас получилось. И, но, ну, безусловно, на этом не заканчивается работа. Ему надо учиться больше себя показывать. Показывать, какой он есть на самом деле. А женщине это очень нужно. Особенно такой женщине, как Ирина. Я не знаю, как я бы ответила на отрицательный ответ. Я очень рад, тому, что она оставила в себя тоже кольцо, потому что я один ничего не смогу сделать. Минув месяц. Андрей та Ірина продовжують зустрічатися и намагаються будувати стосунки. Хоч поки і на відстані, як дорослі люди, вони не поспішають із категоричними рішеннями. Ми вирішили зазванюватися, спілкуватися, приїжджати друг другу. Ми не підростки, яким по 17-20 років, які спонтанно швидко приймають рішення. Проект навчив пару йти на компроміси, бо без цього не може бути спільного майбутнього. я изменила свой такой вот ядренный сильный характер. Начала прислушиваться к тому, что хочет мужчина. Если отношения дойдут до того уровня, которого я хочу, я думаю, ничего преграды не будет где-то обосноваться в одном месте. Или у меня, или у нее.